Здравствуйте, уважаемые зрители! Духовой шкаф AEG во время работы отключается полностью, и можно его включить только через некоторое время. Давайте разберемся, в чем проблема, и попробуем ее устранить. Первым делом нужно добраться до верхней крышки духового шкафа. Для этого у меня нужно снять варочную поверхность. Внутри, как мы видим, все залито, и я думаю, нас ждут большие сюрпризы. Нужно выкрутить 4 винта, которые удерживают верхнюю крышку. Сама верхняя крышка состоит из двух частей. Снимаем сначала одну часть, затем снимаем вторую часть. Внутри мы можем видеть вентилятор, термостат и заднюю часть панели управления самой духовки. Здесь я заметил подгоревшую какую-то часть, которая выводится отдельно из проводов. Остальные все части довольно-таки в целом и не залитом состоянии. Вот это вот, как вы видите, что-то с ней, видимо, не так. Давайте разбираться. Снял я эту запчасть, все остальные части прозвонил, все в норме, а именно эта деталь никак не отзывалась на прозвонку. Как вы можете видеть, все подгнившее, видимо, была затоплена какой-то едой эта деталь, и здесь все контакты, все окислено. Что ж, давайте разберем и посмотрим, из чего она состоит. Началось. Я думаю, вы тоже это видели. Ну, сейчас будем разбираться. Отвалилась одна из частей данной детали. Так, что мы тут видим? Два керамических сопротивления и один термостат. Сейчас мы это все прозвоним, проверим на работоспособность. Начнем с первого сопротивления. Как вы видите, там идет керамическая подложка и дорожка из графита, я так думаю. Видимо, и это сопротивление не рабочее, так как никак не отзывается. Сейчас я его почищу и попробуем снова. Почистил контакты на данном сопротивлении. И давайте посмотрим, рабочее оно или нет. Вот, отлично. Значит, сопротивление рабочее. 11,44 килоома. Так, в принципе, и должно быть. Второе сопротивление. Как вы видите, один из контактов вообще отлетел. Ну, давайте попробуем поискать, есть ли на нем сопротивление. Также очистил контакты. Значит, возле самого контакта появляется какое-то сопротивление, а по дорожке его не видно. Еще также через лупу я заметил какую-то глубокую царапину посреди дорожки. Думаю, данное сопротивление не рабочее. Попробую восстановить контакт. Если получится, то можно будет промерить и что-нибудь ему сделать. Как я ни старался, добавлял разные припои, но контакт не восстановился. Поэтому данное сопротивление мы выбрасываем. Давайте теперь посмотрим на термостат. Внутри очень много мусора. Явно, что он не срабатывал. Весь прогнивший. Много налета. Но, в принципе, еще пружинит. Сейчас я этот термостат протру спиртиком. Протру все контакты, очищу. И попробуем его на работоспособность.
Уважаемые зрители, не сочтите за труд подписаться на мой канал. Для меня важен каждый новый подписчик. Вы очень посодействуете развитию канала своей подпиской. Заранее благодарен. Так, прилаживаю щупы на выходы термостата. А сам термостат буду подносить к паяльнику, дабы добиться температуры нагрева, при которой он должен включиться. Вот сработал мультиметр, сейчас я вам покажу. И вот он отключился, то есть он у нас в открытом состоянии. Когда он нагревается до нужной температуры, он закрывается и идет ток на вентилятор. И из-за этого вентилятор у нас не срабатывает из-за поломки данной всей конструкции. И духовка уходит в защиту и полностью отключается, пока не остынет. Снова нагреваем. И снова срабатывание. Значит, термостат рабочий и одно сопротивление рабочее. Это хорошо. Остывает все-таки довольно долго. Итак, вместо этого сопротивления я возьму по сопротивлению похожее, но только обычный резистор. Мера временная, так как я уже заказал два сопротивления керамических и новый термостат. Поэтому будет второе видео, продолжение, где я переделаю уже все по-человечески. Ну а сейчас сделаем вот таким вот макаром. Я соединяю два сопротивления и между ними я просуну термостат. Затягивать видео не буду, так как нагревается данный термостат с резисторами намного дольше. Но скажу, что схема рабочая, термостат включился и ток пошел. Теперь все это дело я обматываю не резинкой, которая была с завода, а термостойкой пленкой, термостойкий скотч. Все это плотненько упакую и помещу все на место. Такая временная мера, я думаю, будет безопасна. Все подключил, зафиксировал эту всю систему на хомутик. Все проводочки согласно меточкам поставил на место. И теперь буду проводить испытания. Включаю духовку на максимальную температуру. И сейчас, если сработает термостат, то мы в эту щелочку сможем увидеть, как запустится вентилятор. Ну а пока пауза. Хочу сказать, что будет вторая часть, где я переделаю всю эту систему на более основательную и безопасную. Но, как вы видите, и на обычном резисторе все работает. Запустился вентилятор, и в итоге он отключится, когда все остынет. А я надеюсь, видео было полезным, и до новых встреч на канале.